Здравствуйте, друзья! Я сегодня начинаю сказать, что это рубрика. Да нет, просто беседа у костра. И поговорить я хочу именно о рекламе. Любой рекламе, которая мелькает на экранах телевизора, которая мелькает в сети интернет. Вот каждый день перед нами мелькает реклама разная. Это может быть текст, картинка, ролик, назойливая, въедливая, навязчивая. Ну и очень редко, когда она интересная. Она цепляет, она завораживает. Ее хочется смотреть, о ней невольно задумываешься. А цель одна, у всех рекламы цель одна. Сделать так, чтобы самому было интересно смотреть. Вот если тебе самому интересно, вот ты бы хотел смотреть, а лишь бы какой-то написанный текст, лишь бы что-то такое, а вроде бы как бы реклама. И вот мы видим очень много роликов. Любой автор ролика ставит перед собой цель. Посмотри, что у меня есть. Пробуем. А для чего приглашают в проект? Показать прибыль, интерес к проекту, легкость приглашения или не приглашения, легкость исполнения вот задуманного, маркетинг. Ну и, конечно, рассказывают про админа, да, продают админа, продают сам проект, продают выгоду. Либо нынешнюю, вот мгновенную, либо будущую. Компонуем все это и получаем набор фраз, который всем, в общем-то, надоел до чертика. Значит, надо что-то менять. Менять надо в корне. И не справа налево, а наоборот. Вот давайте попробуем по-другому сделать. Хотите на море? Вы только представьте себе шелест накатывающих волн на ваши ноги. Тихий бриз легонько трогает ваши волосы, и вы далеко в своих мыслях. Хотите? А ведь это легко, и это осуществимо. И это все рядом с вами. А помните, как все начиналось? Звонок в скайп. Будет проект? Давай. Не пожалеешь. Начало, дальше будни. Необычно, не как у всех. Что-то родное, дыхание в унисон. Реклама, учеба. А потом захватило и понесло все дальше и дальше. Все больше и больше знаний, все раскрывалось как цветок. А нам все было мало, и мы все шли дальше. А кроме этого, кроме всего того, что мы изучали, мы еще и деньги зарабатывали. Правда, ребята? Вы понимаете, да мы и сейчас зарабатываем. Выводим, и вот как-то даже сам факт, что мы не просто учимся, не просто вот это наш действительно стал нашим домом для тех, кто остался без грехов, а это стало действительно нашим домом, родным домом. Мы торопимся в чат. Конечно, 80% работающих партнеров, которые действительно ходят на работу, и 20% только, что пенсионеры, они уже на пенсии сидят дома. А в основном-то работают люди. И приходя с работы, что они первым делом делают? Они идут в чат. Они идут в наш чат, их тянут. А что там? А может быть что-то интересное? А может быть посмеяться? Просто посмеяться. Пошутить. У нас очень много юмористов. Ну и я в том числе тоже люблю люблю юмор. Вообще человек веселый, у меня улыбка всегда на лице. И я считаю, что любую жизненную ситуацию можно с юмором разрешить. И вот у нас точно так же.
Мы где-то, может быть, юморнем, ну, кто-то, может быть, не поймет наш юмор, но это бывает, ну, мы все разные. Я к чему говорю? К тому, что реклама, она, ну, действительно стала назойливой. Я понимаю прекрасно, что не хочется иногда и слушать-то про нее. Этих проектов море, ну отстаньте вы все, да, я прекрасно понимаю, что кто-то может скажет, да отстань ты от меня. Вон их сколько, их тысячи. И вы все рекламируете, вы все вроде как бы деньги зарабатываете. Так и я точно так же. Ну давай вроде как, ну начало, ну давай попробуем. Пробуешь, не то, да какая разница, то или не то. В маркетинге они одинаковые. Вот верите, нет, все маркетинги одинаковые. Они подаются под разными соусами, но они все одинаковые. Как один. Я не говорю, что у нас там, вот мы там супер-пупер. Да, мы придумали, мы хорошую вещь придумали. Очереди действительно закрываются, но суть-то не в этом. А суть в том, что когда ты работаешь и тебе интересно работать, вот что удерживает человека в проекте. Интерес собственный, не придуманный, не напускной, а тебе интересно. А когда тебе интересно? Когда ты вот ушел с головой во все вот в это вот, во всю эту кашу, забрался в эту кастрюлю и варишься в этой каше, и весело, и интересно, и хочется этого. Вот только тогда, когда ты, вроде бы понимая головой, да, это надо, принимая сердцем, я хочу, ну да, я хочу, чтобы мне было хорошо, я хочу, чтобы мне было интересно, я хочу, чтобы это было не просто интересно, но и прибыльно, да, чтобы я зарабатывал на этом деньги. Но еще, когда ты почувствуешь именно тем, что ниже твоего пупка, что ты действительно этого хочешь, у тебя все получится. Все, абсолютно все. И тексты найдутся, и картинки сам сделаешь, и научишься этому до того легко, потому что тебе будет это интересно. И опять возвращаемся к чему? Вот сейчас мы сидим вот у этого костра, разговариваем обо всем, о рекламе, об интернете, о проектах, о различных проектах. Их, да, и как я уже говорила, их тысячи. Может быть, тебе нудно и неинтересно смотреть, слушать вот то, что вот я сейчас тебе говорю, да. Ну, конечно, ты можешь в любую секунду это закрыть. Но я хочу рассказать тебе о нас. Я, в общем-то, и вскользь говорила, что я работаю, да, мы работаем, у нас есть огромный вот этот чат, живой чат. Нам интересно жить, нам интересно работать, нам прибыльно работать. А прикинь, еще интереснее, когда ты зарабатываешь деньги. А сейчас вообще возможность уникальнейшая. Очереди закрываются быстро, даже несмотря на то, что нет никакого старта. Ты приобретаешь очереди, которые близко к закрытию. Даже у нас таких очередей нету. Те, кто работает год уже, у нас таких очередей нету. А у вас есть такая возможность, уникальнейшая возможность. Вы возвращаете, кроме того, что вы возвращаете, вы нарабатываете себе очереди, кроме того, что вы нарабатываете свои очереди, вы еще и начинаете обучаться. Ну, кто сказал, что обучаться легко? Ну, когда-то же это надо делать. Ну, вот, я и дальше продолжу вот эти вот беседы у костра. А сейчас пока-пока. Приходи к нам.